Всем привет! Приехали на велосипедах на набережную. Такое ветрище сегодня, прямо ураганный, порывистый ветер. Вот с этой стороны я еще не была, вот недавно видимо сделали. Ветер невозможно, вот с руки сейчас телефон, наверное. Это завод стекольный. А, стекольный завод там, ага. Смотри, там. А этот мост, да, это? Или что это будет? Оскарик. Вот это мост или что? Они ее заморожены вроде. Музей вон виднеется. Надо было снимать, когда мы заезжали, сюда красиво там так. Мы Эдгара, как он... в прошлом году летом снимали, да, жара была. А что там? Смотри, как он... Дрифтит? На ручниках чисто. Осторожно там. У тебя кепка не улетела. Я из этих волос совсем уже... Сейчас нервный тик уже начнется. Мама. Ешь? Только там у тебя 5 штук, а у этого 4. У него без лука, а у тебя с луком. Держи кепку, а можно снять пока. Давайте меня в картинку. Держи, чтобы... Давай сниму, а то улетит. Давай тоже. Куда ты полез? Эдгар, ты еще... Слезь! Я плавать не умею. Взяли с собой котлеты. На свежем воздухе лучше естся, наверное. Свой телефон и ветер опять свалится. Так, мне надо. Да у меня еще котлета от ветра улетит. Клади. Садись. Нет. Садись. А это, видите, полили деревце. Это что за дерево? На яблоню похоже. Или это что? Сейчас я положу пакетик. Чтоб не улетело. Интересно, трамвай проехал открытый, цветной. Я не сняла. Да? Смотри, какое облако, да? На НЛО похоже. Ну так, ветер сильный. Вот поэтому ветрище мы на велосипедах сюда приперлись. Там бобер сидит. Раньше на татровой шапке все. Миллиард раз. Прям прикольно. А вон утка там поплыла. Задвинуть? Сейчас уже весна, они уже плодятся, наверное. А где тут гнезда? Яйца отложили, наверное. Ну да, яйца. Мама, походу это наподобие необитаемого острова. Ну он обитаемый, ну тут только вот такие. Ну да. Что, дальше пойдем? Не, давай еще. Маме кажется, она нас хотя бы увидела. Агатка, Где? А, вот он. поплыл он. Занырнул. Вон, там выплывал. Где он? Там опять сейчас вынырнет. Он там. Ну видишь, в этой вязке где-то. В общем, ушел домой он. Опять, да. Бабочку мам запомнила. Это зеленый, это охранник. Утка вышла из травы, А это... высиживает яйца, видать. А вон тут селезень охраняет ее. Ой, это обратно идет. Ма, что мне тут траву грызет? А, водоросли. Смотри, умывается.
А? Знаешь что? Когда мы там на мясе, он еще где-то актинги гоняют там, знаешь что, я вот такую андатку видел, вот такую. Таких Какой не было. здоровый. Как ты открыл прямо, да? А вон, смотри. Селезень свою утку дождался. Мама, А? отвали этот остров завесить. Там он будет. Кстати, там есть один ларек, где модели продают. Нормально. Мама, знаешь что? Ты тут скажешь, посмотри, я тут пришел. Кстати, это... меня цель сделала. Пенек вон шевелится в разные стороны, а это все равно сидит, удерживается. Хотел. На крысу огромный похож. Да. А барсук он 100 раз больше. Мама, а знала, это крученыш? Да? Да, это страшно. Ну или большая она. А, поплыл, смотри. Поплыл. Сейчас верну. О, знаешь, кто один раз? Наш музей поближе. И малахит. Отель Малахит, известный. Это улица Кирова. Если этот попер, он к нам домой придет и будет за место Чигибати жить со мной спать. Да. Это уже Калининский район, а там дальше уже северо-запад идет. После братьев Кашириных. Так, надо переходить дорогу. Пошлите пешком. Еще и с телефоном. Пешком, да еще и с телефоном. Одной рукой неудобно держать. Вперед, мало осталось. Так, пошлите дорогу перед детка. Пошли. Ой, перешли наконец-то мы дорогу эту. Фу. Вот на другой стороне уже мы. Жарко, жарко. Че? Давай на лавочку. Давай там, подальше. Что-то какое-то все серое стало, да? Ой. Алена, оставь, давай на лавочку. В общем, наш Арбат это. Извиняюсь за такую трясучку. Но я когда иду, телефон у меня так вот трясется. Фу, пылишь? А помнишь, еще давно на Арбате был ураган, и мы в магазин какой-то спрятались? Да, помню. Что, будете котлеты свои кушать? Твои? Не знаю, твои, не твои. Так, а вот какие? Ой, аскарика. Вот, по-моему, аскарики надо эти. А она у него Или... Да, да, точно. Фух.
хорошо, что мы кофту не одели, да? Не взяли с собой. А то бы жарко так было вообще, не знаю, куда. Я думаю, на улице ураган начнется. Ага. Вот с другой стороны вид. Вот оттуда мы приехали. А вообще мы вон оттуда с ЧТЗ. Да? Круг дали. Такой круг. Мама, сюда же легко А? Ой, не хочу я в парк Пушкин. Ну, пожалуйста. В следующий раз надо. И что мы там будем? Что, 0,250? Что это написано? Что за номер? Надеюсь. Но сегодня, по-моему, дождя-то не будет, да? Но к вечеру, как обычно, все. Небо очистится, ветер прекратится. С каждый раз так. Через Красноармейскую улицу, там маленькую. Такая узкая улица, там даже пройти негде. Ау! Сейчас. Сюда нет, ты уж второй раз пишешь. Чистая вода, да? Да, чисто. Сейчас я тоже попью эту воду. Мама, смотри, заброшка. Какая не заброшка. Стоянка. Она из крана. Да? Это же хлористая? Нет. Нет? Родниковая? Почти. Мам, можно верить и здесь помыть только губки или так? Ага. Будем тут стоять, намывать. Да. Попью. Это Дима? Нет, она вроде не хлористая. Это она на вкус такая из-за того, что она через железо течет. Да. Нормально? Нормальная вода. Здесь можно, здесь набирать можно. Ну еще родник вон там есть, который деда очищает. Еще вон там, где мост есть родник. Ой, это, не родник. Вот такой. Так и все. Да и все, вроде не делаю. Ой, и мне тоже. Помыли руки. Страшного. Высохнут? На улице жара. Конечно. Так что... Мама! А, Знаешь что? Люди подумают, где мы так мочились, как собаки. Да, мам. ага. Потом это, когда это будет вода кончаться, сюда будем приезжать. Да. Прям жалко по всему городу такие не стоят, раскиданы. Вообще классно, как в деревне. Вот тут СССР стоит. Ну, Смотри, тут деревня была, видишь, какой-то склад, это зерносклад был. Смотри, вот зерносклад. ага, вон вижу. Интересная улица вот эта вот. Вон там, Красноармейский, с той стороны вот. За вот этим зданием стеклянным. Все. Потом там как на пикнике холодно. Что, набрали воды уже, да? Да, набрали Ну, воду. пошлите. Да зачем, Эдгар? Ладно, ничего страшного.
Еще и холодненькая. Это и есть кожаный. Мама, Красивые такие елочки. А, смотри, там кот без хвоста прошел черный. любуюсь на эти елочки. А? Может, еще немного. А что снимать-то? Дальше идти надо. О, мусоровоз такой маленький, смотри. Такие, чтобы масло до КамАЗа. КамАЗа сейчас. Только масло. Эдгар, много воды-то не лей. Ну что, Хватит лить. вдруг она там кончится, да, мама? Да нет, не кончится. Просто говорю, не лей. Пошлите. Вдруг она с речки. Пойдем? М? А хотя, мама, если бы она с речки текла, то А? бы это скважина. А, ну да. Скважина, там вода вон. Ладно, пошлите.